хочет Камин и НАК, и в том, что хочет министерство. И я вот не понял, зачем НАК нафтогазу ну, по иметь под собой добывающую компанию, если, допустим, он готов разделить функции транспортировки и хранилища газа, да, тогда точно так же можно отдать, тем более Минэнерго говорит, не отдавайте нам с добычу, а отдайте ее точно так же допустим, под наблюдательный совет или там, под Минэкономразвитие. Хороший вопрос, я отвечу. него. Почему, как вы думаете, в Европе возник вопрос по поводу разделения, анбанкинга вертикально интегрированных компаний? По очень простой причине. Потому что вертикальная интеграция несет в себе огромные экономические выгоды. Поэтому так сложилось, опять-таки, в силу экономической целесообразности, что большинство газовых компаний или нефтяных компаний в мире, они вертикально интегрированы. Но потому что, ну, логичность. Вы добываете газ, вам нужно как-то его продавать невозможно отделить полностью добычу от продажи газа. Ну, вы понимаете, правильно? Дальше, соответственно, для того, чтобы газ доставить потребителю, нужно его транспортировать. И вот, соответственно, так естественным образом сложилось в Европе, что появились эти вертикально интегрированные компании. Но дальше европейский регулятор сказали, смотрите, поскольку мы хотим стимулировать конкуренцию и развитие свободного рынка, вот тот сегмент, который является природной монополией, а это транспортировка газа, необходимо отделить. Дальше был первый пакет, второй пакет, третий пакет, который, опять-таки, имел цель именно сделать так, чтобы операторы э, магистральных газопроводов были отдельно. Разница между третьим пакетом и вторым заключалась в том, что как раз каждый раз европейские регуляторы говорили, давайте сделаем их отдельно, а вот вертикально интегрированные газовые холдинги европейские вроде как бы делали их отдельно, но все равно оставался конфликт интересов. Регуляторы с каждым новым пакетом усиливали эти требования, соответственно, к независимости газовасных интеграторов. Поэтому, опять-таки, мы, как компания, которая официально прогласила, это наша миссия, способствует развитию эффективного рынка газа. Мы, естественно, сами, опять-таки, предлагаем, чтобы как можно быстрее выделить газотранспортного оператора. Мало того, важный нюанс. Консультанты ИБР разработали, на самом деле, два плана корпоративного управления. Один для нефтегаза как группы, а второй для газотранспортного оператора. И если бы эти два плана были бы приняты, как предполагалось на самом деле, еще в сентябре, то мы уже сейчас бы вот приступили к процессу, реальному процессу выделения газотранспортного оператора. Именно потому, что мы говорим, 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 мы мало что делаем на самом деле, мы к этому процессу не пришли. Поэтому если вы будете слушать про эти газа, что мы не хотим выделять оператора ПТС, вы просто проверьте, ну, не а проверьте на самом деле, что это не так. Теперь по поводу касательно непосредственно УГВ. Есть э, очевидные преимущества или так называемые синергии э, между добычей соответственно и операциями по торговле э, и поставками газа. Например, в газдобыче сейчас нет функции сбыта газа. То есть они добывают, и весь газ, соответственно, дают нефтегаз. У нефтегаза есть функция сбыта. У нас работает очень много людей. Потому что понимаете, у нас тысячи клиентов на самом деле. Да? Вы, понимаете, В Украине очень много потребителей газа очень разных, очень много проблем, начиная там, с управления договором, заканчивая взысканием задолженности. Кроме того, услуги по поставке, это очень сложный технологический процесс, вам надо за этим следить. Если, соответственно, мы скажем, давайте УГВ будет абсолютно отдельно, это значит, что им нужно создавать такую же функцию. Но нефтегаз не сможет уйти от этой функции, потому что у нас еще есть импорт газа, правильно? Соответственно, мы просто дуплицируем эти функции. То есть будет, мы, у нас там кто наверное, работает, не знаю, в этой функции 150 человек или там 200, не так мало на самом деле. Потому что даже бухгалтерия это все обслуживает, юристы это все обслуживают. Это очень большой кусок работы, соответственно. То есть мы скажем, вместо 150 человек, давайте сделаем 300 человек. И в этом смысл реформы. Мне кажется, вот мы говорим о том, что людей надо сокращать, и наоборот, есть, особенно те, которые занимаются непроизводительным трудом. И нужно сокращать затраты в целом для потребителей Украины. Кроме того, есть ряд других функций. Поэтому, если мы посмотрим на любой опыт, европейский опыт, мировой опыт, мы увидим, что газовые компании в большинстве случаев вертикально интегрированы статой, вот один из лучших примеров европейских. Естественно, у них есть добыча, и естественно, у них есть трейдинг, естественно, у них есть поставка газа. Возьмите Пегениги в Польше, любую компанию возьмите, соответственно, практически любую крупную компанию в Европе, у них есть эта вертикальная интеграция. Поэтому вопрос отделения УГВ, ну вот если не это не вопрос личного контроля, да, то, что хочет контролировать, с экономической точки зрения он не имеет никакого смысла аргументы, вот нефтегаз монополист, давайте, соответственно, его разделим. Секундочку. УГВ продает весь газ нефтегазу по регулируемой цене. Кабинет министров устанавливает эту цену, правильно? Мало того, кабинет министров обязывает УГВ продавать весь газ нефтегазу, А нефтегаз обязан этот весь газ по регулируемой цене продавать те, кто и продавать, соответственно, газом, который потом продают население. То есть, если мы отделим УГВ, она и сейчас отдельная компания. Она и так это, это акционерное общество. То есть от того, что не поменяется акционер, ничего не поменяется на рынке. Конкуренция не станет больше, соответственно. То есть ничего лучше не, не произойдет. Поэтому, опять-таки, по крайней мере, те аргументы, которые мы слышали с точки зрения необходимости выделения углерода, нам кажется абсолютно необоснованными. Можно последний и, вопрос уточнения по... Министерства говорят, что разделение именно трубы и газохранилища да, у вот то о чем вы говорите, это не требование третьего наркопакета. Можно этого не делать. Ну, вот с вашей стороны. Во-первых, в третьем аргопакете. Дальше можно жить уже законы рынка газа. У нас есть закон рынка газа украинский, который как раз и являлся имплементацией третьего наркопакета Украинского законодательства. Там четко говорится о том, что есть две отдельные функции оператора, опять-таки, магистральных газопроводов и оператор хранилища Это Две отдельные функции, две отдельные процедуры сертификации регулятором, два отдельных режима регулирования. Действительно, третий аналоговый пакет и закон о рынке газа не требует, чтобы эти функции выполнялись абсолютно разными компаниями. То есть «Укртрансгаз», например, сейчас действительно выполняет и функцию оператора э, магистральных газопроводов, и функцию хранения. То есть не, речь, не идет о том, что это обязательно должны быть разные компании. Но с другой стороны, есть два существенных аспекта. Первое, мы обязаны действовать в правом поле. Есть действующее решение правительства, постановление кабинета министров о создании компании магистральной газопроводы Украины и создании подземного хранилища газа. Пока не будет других решений правительства, соответственно, мы должны понимать, что правительство решило, что это будет две независимые компании. Первый момент. Второй момент. Есть... Серьезный экономический анализ, который показывает, что большинство подобного рода компаний в Европе являются отдельно либо операторами магистральных газопроводов, либо операторами хранилищ. Потому что, по большому счету, это разный бизнес с абсолютно разной экономикой, с абсолютно разной динамикой. Бизнес по хранилищам, он может быть как регулируемый, так и нерегулируемый. Это зависит от того, какой объем хранилища и насколько действительно важно. Да, с точки зрения создания эффективного рынка э, регулировать хранилища. Например, в Украине 12 хранилищ. Общая мощность наших хранилищ – это 30 миллиардов. Мы все прекрасно понимаем, что не все 30 миллиардов кубов газа, объем хранилищ, э, должны абсолютно обязательно регулироваться тем же регулятором, например, потому что это критично с точки зрения э, работы рынка. То есть если будут регулироваться из 30 миллиардов в 10 миллиардов там, где, положим, любой участник рынка точно знает, что он может прийти, например, там, хранить газ по тарифам, которые уже на регуляторе. Но, наверное, 20 остальных миллиардов могут находиться в нерегулируемом режиме. опять-таки, это просто как пример. Так вот, европейский опыт говорит о том, что оператор магистральных газопровод, оператор хранилищ может и должен быть отдельным. Дальше, наши собственные, на самом деле, реальные, это то, что нам будет гораздо легче привлечь партнеров для украинской ГТС, а есть соответствующий закон, который опять-таки это разрешает делать. Все знают об этом, да? Проголосованы в Верховном Совете, презентованы всему украинскому обществу, мировому сообществу о том, что действительно мы нуждаемся в серьезном международном партнере для украинской ГТС. Так вот, нам гораздо легче привлечь партнера в украинскую ГТС, если мы показываем этому партнеру, что речь идет только об ГТС, только о магистральных газопроводах. Потому что если мы скажем, ой, а в нагрузку нам еще 230 30 миллиардов по то он может сказать, что, ой, извините, я хранилище, например, там у меня нет опыта оперирования хранилища. В, в, в Европе не занимаются хранилищами. Кроме того, это же не просто мы даем нагрузку бесплатно. Мы должны понимать, что хранилище – это очень затратный бизнес. Очень затратный бизнес. В Европе он не рентабельный на самом деле. У нас очень большая проблема по поводу того, как сделать этот бизнес привлекательным для европейцев. И должен быть очень индивидуальный подход для отдельных хранилищ. Есть хранилища на Западном Украине которые скорее более привлекательны для международных партнеров. Есть хранилища на Восточной Украине, которые скорее более привлекательны для использования, для поставок газа потребителям Украины и так дальше. Поэтому мы говорили о том, что, смотрите, европейский опыт говорит, должно быть отдельно. Постановление правительства говорит о том, что нужно быть отдельно. Мы действительно супер сильно спешим, потому что это законы, требует Европа сделать абсолютно отдельным оператора ГТС. Поэтому давайте сделаем сейчас абсолютно отдельного оператора ГТС, а параллельно уже мы будем действительно разрабатывать различные варианты, что нам делать с хранилищем. Именно поэтому мы говорили о том, что должен быть отдельный, как бы сейчас, да, как бы газотранспортный, соответственно, бизнес. Это говорили не только мы, это говорили консультанты, которые у где-то на реформ. И, соответственно, поэтому консультанты и БРФ разрабатывали план корпоративного управления для вот этой новой компании, магистральной газопроводу Украины, которая должна быть оператором газотранспортной системы, которая будет передана, соответственно, Наталія Кажанська українська, будь ласка. Будь ласка, у журналіста лісі у нас тут звіти камеру, дайте коліс. І вона подається. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви відновити покупки газу в Росії коли? І чи ведуться вже переговори щодо ціни? І про газ для населення ще раз, будь ласка, скажіть, багато чисто входить, що можливе зниження ціни? Чи за щастя. Але а, я поки що не можу коментувати питання відновлення придбання з Росії, поки що немає інформації, ніякої цього mm придумання. -hmm. Yeah. Стосовно складу наглядової ради, скажіть, будь ласка, скільки буде на ньому членів, скільки буде довеловано Кабміном, парламентом, президентом, скільки незалежних директорів, чи, чи, чи до кого буде більшість? І чи є гарантія, що після зміни уряду, влади mm -hmm. чи когось, що е, незалежні директори не будуть зміню, який буде механізм їхнього змінення? Це перше питання. І друге, у вас в презентації написано, що Кабінет міністрів обговорює, що тобто, такі альтернативні варіанти кінцевого контролю. Я почну з простого. Що стосується варіантів, зараз, скільки нам відомо, це два варіанти: це або Міністрів, або Міністерство економіки. Про склад наглядової ради. Позиція МР була. Зробити раду з семи осіб. чотири незалежні директори, один директор від кабінету міністрів, один директор від лінії президента і один директор від потового. Наразі ця ідея транспортувалася в трохи іншу ідею, на яку також погоджуються консультанти і ВРСМ і розуміємо. Три незалежні, і один представник кабінет міністрів, один фександрівні президента. Ось така конструкція, скільки я розумію, наразі буде розглядатися, ми сподіваємося завтра на кабінеті міністрів. Що стосується обрання незалежних директорів, незалежні директори повинні обиратись в рамках існуючої процедури номінаційного комітету. Усіх варіантів, які зараз діють. Um, ну, чи не менше іншого ефективного механізму, що ніхто не запровадив. Um, що стосується um, подальшого uh, контролю з навідовою радою, тут можна розуміти, що для uh, остаточного встановлення всіх правил необхідно також прийняти uh, закон України, uh, який uh, буде регулювати діяльність uh, як Навітової ради, так і нових. Депутати БРФ запропонували свої правки до законодавства свої фактично проєкти законів. З іншого боку, Міністерство економіки розробило свій проєкт закону. Тут ми маємо зуважити, до речі, що відповідні ініціативи Міністерства економіки вони спонсоруються європейським банком конструкції розвитку. У них є така команда, так звана СІЛ і Team, Європейський банк реконструкції і розвитку виділяє кошти для того, щоб Міністерство економіки займалося реформами ну, державних підприємства. Це теж в принципі скорміноване. <клес> і ці законодавчі зміни, вони зараз вже, вже є в парламенті, надав відповідні законопроект Міністерству економіки, були надані відповідні пропозиції і від Нафтогазу і від консультантів ЄБРР. І тому ми сподіваємося, що дійсно такий європейський закон, який неможливить е некоректне політичне втручання, він буде прийняти Верховний Раді. І тоді, якщо це буде прийнято, можливо, навіть найбільш сучасна така практика, коли е незалежні директори вони е спочатку обираються відкрито через невінційний комітет, а потім є такий внутрішній механізм, коли вони самі е вибирають е нових членів. Тоді повністю ізолюється від е, певного впливу держави. Але ще таке, до, до речі, дуже важливе зауваження. Е, вся ця ідея УСІДі або організація ОСР полягає в тому, що має бути максимальна прозорість щодо управління державних підприємств. І ця прозорість починається з політики власності. Тобто держава має пояснити своєму народові, нащо взагалі та чи інша компанія знаходиться в державній власності. Державна власність на недопалі, це має бути винятком, а не правилом. Тобто, тоді держава має конкретно, наприклад, нафтогаз необхідно для того, щоб дійсно забезпечувати енергетичну безпеку для того, наприклад, як з Вони кажуть, нам потрібно, щоб була державна власність на статою, тому що ми переживаємо, що якщо статою куплять якась міжнародна компанія, вона забере експлорейшну, науку такі дослідження, в тому числі голового розвідувальні роботи. Свою ж квартиру, тоді Норвегія як країна залишиться відповідно без відповідної бази. Тому нам необхідно мати власність або там, долю власності статову, для того, щоб цього, цього не відбувалося. Таким же чином, держава має дуже прозорий спосіб сказати, нащо взагалі потрібні державні кампанії, зокрема нафтогаз. І тоді, вже, коли вони сказали це, незалежна рада директорів, наглядова рада, вона діє в межах тої політики власності. Яку держава презентувала своєму народові. І тоді, навіть якщо вона незалежні, це директори кажуть, дивіться, людям пояснили, на що вам потрібна державна власність, от ми так і робимо. Якщо ми робимо щось не так, ви можете нас звільнити. Але тоді ви маєте пояснити всьому народові, за що ви нас звільнили, якщо ми діяли в межах твої політики, яку ви встановили. до речі, якщо є три хвилини, якось приклад був дуже добрий вчора на конференції Тайгер, одна з народних депутатів. Вона сказала, що дивіться, там народне цей, корпоративне управління, там реформи, це все добре, але мене найбільш цікавить розвиток видобутку в Україні. Бо Україна має бути незалежною взагалі від імпортованого газу. Нафтогаз молодець там щодо диверсифікації, але я опікуюсь зростом видобутку. А в нас просто в видобутку не, не, ну, не виходить. І і нас ставить питання міністру енергетики Румунії в минулому. А Румунія це дійсно та країна, яка за досить... Невеликий проміжок часу від імпортера, значного імпортера російського газу, перетворилися на експортера. Вона настільки збільшила власний видобуток, що зараз вона буде експортувати газ, зокрема, в України. І ось цей міністр у минулому каже, дуже добре питання. Знаєте, що ми зробили для того, щоб видобуток зріс? Ми обмежили політичне втручання в діяльність компанії, яка видобувала газ. Як тільки ми це зробили, вони значно підвищили видобуток газу. Ми зробили незалежну раду директорів, яка дійсно обмежувала це політичний вплив. Але це не сподобалося Міністерству енергетики. І Міністерство енергетики з урядом Румунії вирішило змінити Наглядову Раду. Вони сказали, що вони щось не дороблять. Але наглядову раду підтримували люди. Вони казали: дивіться, от те, що ви декларували, оці наглядова рада, вона це і робила. І за три дні до того, як був змінений Ну, мав був змінений ну, Рада директорів наглядова рада. Був змінений уряд Румунії. І голова наглядової ради цієї компанії, яка видобувала газ в Румунії, став міністром енергетики. Це просто такий приклад, як дійсно обмеження політичного втручання призводить до того, що хочуть люди, зокрема, енергетичної незалежності, робочі місця і економічного зростання. Це один з прикладів. Через меня. У меня несколько очень коротеньких вопросов. Если можно, очень просто, которые хотят получить лаконичные ответы без эмбэнджингов, там наблюдательных советов все Вы сказали, Андрей Владимирович, что снять болезненные вопросы. Я хочу от вас услышать конкретно, четко, в чем, какие вопросы являются болезненными. Почему? Эти вопросы стали болезненными. Почему они возникли? В течение это первый вопрос. Второй вопрос. В течение семи лет я слышу, ну я слышу, может быть раньше тоже -то шла речь об разделении, разделении бизнесов по нафтогазу: добыча, продажа и, и значит транспортировка. Это с 2008 года это точно это, эта тема обсуждается. Почему вдруг сейчас несколько изменилась позиция? И почему вот именно сейчас этот вопрос возник? Если бы не было кредита ЕБР, бы, что стало бы поводом для э, вот, э, того, чтобы и вот сейчас заняться реформированием нафтогаза? Потому что э, это собирались сделать лет 8, наверное, уже точно. Почему именно сейчас? Почему не через полгода? Э, учитывая, что скоро будут изменения какие-то в правительстве, вот сейчас говорится именно энергетики, именно экономике, есть ли какие-то гарантии, что вот эти два министерства они останутся в новом составе? как бы реформировано как министра самостоятельными структурами. Спасибо. Да. Болезнь вопроса заключается в том, что с нашей Не, читал, не разобрался, не посмотрел. Ощущение, что здесь происходит что-то, что может каким-то образом навредить интересам государства. С нашей точки зрения, те примеры, которые Юрий приводил, и э, те инструменты, которые заложены в эту реформу, это интересам государства только поможет. И будет гораздо более, э, поможет более эффективно управлять э, той собственностью, теми активами, которые у государства есть и во благо всех людей этого государства. Поэтому это главная идеология, которая важно что касается своевременности и сроков, которые вы называли, ну, как бы и дефицит нафтогаза тоже достаточно большое время для бюджета. Мы смогли его кардинально уменьшить в этом году. Мы его кардинально уменьшим в следующем году. Это впервые за а годы истории нафтогаза. При том, что для того, чтобы дефицита не было, надо, чтобы компания грамотно у нас же сейчас грамотно управляется, видите, дефицитный что... э, Мы э, хоть и очень любим себя, и любим, когда говорят, что мы грамотно управляем, э, но тем не менее нет предела совершенства. Поэтому здесь, честно сказать, что вот примеры, которые я приводил, они все присутствуют. И более того, есть некоторые проблемы, которые даже нам пока не нужно решать. Например, проблему доверия к нам. Мы считаем, что наблюдательный совет ситуации сможет кардинально повысить доверие к этой компании. То есть не будут там условно говоря приходить там, депутаты э, и садиться и долго с калькуратором считать, какая же сам на самом деле цена наших объектов контрактов, вот, так как написало одно малоизвестное интернет-издание, представленное в этом зале. Вот. А, упражнение, я, я скажу, очень непростое. Мало кому удалось до самого конца перевести юридические единицы, вот ошиблась, журналисты ошиблись, ему все два а получается. Финансовый контролер, не или... а, да, может Да, да, есть определенные проблемы. Которые может обратиться и спросить, а правильно ли господа в вот, вот, покупают газ, нормальные ли там цены, не пахнет там коррупцией, и антикоррупционный ä, представитель, и комплайенс, и риск менеджмент, и эти люди должны будут отвечать на эти вопросы. Поэтому создавая эти контроли. Мы э, не только хотим, чтобы они контролировали нас, но мы хотим, чтобы у общества было больше доверия к тому, что мы делаем. Потому что сейчас проблема недоверия, она ставит под угрозу огромное количество реформ. Э, это связано с огромным количеством разных, это связано с повышением тарифов, это связано с тем же баннером. Э, поэтому как бы, знаете, для реформ никогда не бывает хорошего времени. Я? Важный нюанс, смотрите, по поводу даже реформы корпоративного управления, первый раз вопрос по медиальных был поставлен как раз в в 2006 году. Один из, кстати, разработчиков вот этого плана, или человек, который принимал участие активное в этом плане, это профессор от университета Андрей Бойцун. Вот если мне не изменяет память, в 2006 году он еще писал статью в зеркале недели, на там огромную статью, я очень и проводил круглый стол в Украине, на самом деле, где очень четко пытался объяснить, что ребята как раз проблемы нефтегаза, и проблемы коррупции, и проблемы развития энергетического сектора, они лежат опять-таки в плоскости неэффективного корпоративного управления. И поэтому, естественно, мы очень обрадовались, когда мы прочитали в коалиционном соглашении о том, что действительно вот государство, Верховный Совет хотят применительно к энергетическим компаниям применять э, рекомендации ОСР. Естественно, опять-таки ЕБРФ увидел, окей, наконец-то есть политическая воля действительно сделать то, что необходимо для того, чтобы оградить от э, политической, политического влияния, уничтожить политическую коррупцию. Мы понимаем, что те же, например, коррупция в Нефтегазе, она потом трансформировалась в коррупцию в Верховном Совете или в государстве и так дальше. Поэтому это абсолютно не что-то есть новое. Просто сейчас, опять-таки, к счастью, да, это материализовалось уже что-то, что вот есть очень конкретным и детально. А, кстати, хотел уточнить, все-таки роль ЕБРР, это ЕБРР предложила ввести в соглашение кредитное вот такой вариант, либо Нафтегаз предложил? И э, прав, правильно ли я понимаю, что э, ЕБРР стал как бы, вот этот кредит стал как бы поводом для того, чтобы эту тему начать? И, вот, вот, У нас два салат. кредита. Вот видите, этот вот, который сейчас. Последний, на Нафтегазе. 200, да. А, это чисто, чисто настояние на ЕБРР. Мы говорить, без тут, тут, наш, тут важно понимать, а да, чего кто, это... такие, кто такие ЕБР. ЕБРР это не коммерческий банк, который пришел просто давать деньги и зарабатывать проценты на этих деньгах. Это банк, целью которого является реформа. И ЕБРР об этом говорил достаточно давно, как и многих других вопросов. Ну, там, по свое время, самый простой вопрос, когда мы говорим о вопросах там, анбандинга и реформы нефти там был запущен проект каком-то Газа. В 2010 году или в 2011 году, сэр Вот старая команда сделала все возможное, чтобы этот проект не был выпущен за пределы автогаза. То есть проект что то лежал, он не утверждался, это все было заморожено. А почему, на самом деле, очень интересно, да. почему? Тот проект, как вы говорили, действительно полагал разделение. Отдельно добыча, отдельно торговля и отдельно транспорт. Знаете, почему так было? Потому что э, транспорт, понятно, хотели отдать Газпрому, создать трехсторонний контор добыча, которая на примере, например, Укрнафты казалась определенной семье в этой стране очень прибыльным бизнесом, захотели, соответственно, тоже забрать. А государству оставить торговлю, которая в тот момент была одними убытками. И вот такой проект, соответственно, люди хотели, чтобы осветили международные консультанты. Надо отдать должное этим консультантам, кажется, не которые сказали, вот смотрите, мы сейчас вам все проанализируем, они вот сделали вот такую типу документов, чтобы вы понимали, вот такую где очень красиво они говорили, ну, ну не влазит, ну вот извините, но, не, но не, это не соответствует ни э, третьему энергопакету, второму энергопакету не соответствует, то что -то не соответствует. второму нельзя отдать, соответственно, другу, извините. По а поводу добычи то же самое.